Этот боксерский поединок войдет в историю Донецкой области наверняка. Спустя полтора года войны мэр города пошел в рукопашную на добровольца Азова. И за несколько секунд уложил его в нокаут. Давай, Давай! Бери, бери, как город в Донецкой области превратился в боксерский ринг? И какой же бизнес делят добровольцы с местной властью? Эксклюзивно только в секретных материалах. Донбасс любит силу. А еще здесь часто говорят, добро должно быть с кулаками. Поэтому здесь даже мэры городов готовы сразиться в кулачном бою с кем угодно и когда угодно. Нет, у меня разряда нет. Я любитель. Я сам тренируюсь, да. Я уже поздно начал боксом заниматься. Это Сергей Макеев, мэр небольшого городка Белозерская в Донецкой области. Именно он на входе в мэрию в стиле Кличко вырубил активиста гражданского корпуса АЗОВ. Вот как это начиналось. А вот как мэр послал в нокаут главного азовца. Ночью перед этим они друг друга чуть не поубивали. Что ты не стреляешь? <режит> ну, сними, пожалуйста. Ух <режит> <Ох> ты! <режит> ты, со... ты так стреляй! Ну что ты стреляешь? Мэра, <режит> Ах ты, <режит> Он в ногу мне попал. Так что же делят мэр и Азов в городе полностью под контролем Ринату Ахметову? Сначала были здесь военные. Вот, вообще. Да, они охраняли предприятия ДТЭК, вот шахты. А теперь такое впечатление, что их как просто забыли здесь. На чьей стороне местные жители? Пусть забрасываются автоматы, мы потягаемся с ними. И почему активистов завозят в город из других областей на митинги, как раньше титушек на автомайдан? Не было ни одного Белозерского здесь. Можете себе представить. Ни одного Белозерского здесь не было. Запорожье, Днепропетровск, Харьков, дети. Белозерская город полностью зависимый от Рината Ахметова основные предприятия, шахты, принадлежащие компании ДТЭК. Да, можно сказать полностью зависит от «ДТЭКа». В самом городе не было боевых действий, азов фактически охранял предприятие Ахметова от возможных рейдерских захватов. Ну, это общежитие ДТЭК, э, да, живут в общежитии ДТЭК, кормят ДТЭК зарплаты, скорее всего, я так понимаю, тоже ДТЭК. Сергея Макеева в конце ноября прошлого года избрали мэром. Спустя неделю к нему пришел представитель Азова и предложил финансировать федерацию регби. Перечислял деньги, вот за месяц перечислил 23 тысячи. Пришли, говорят, мало, больше надо. На этой почве возник конфликт. Потом вообще сказали, мы тебя отсюда уберем. Он отказался платить больше и началось. Как в свое время захватывались города в Донецкой области с заезжими сепаратистами, так и сегодня тем же способом пытаются снимать неугодных мэров. Неоплан был большой автобус Неоплан, ага. э, с Харькова и пять микроавтобусов в Запорожье, Днепропетровск. И вы все номера записали? Все да? номера. Представитель Азова подтверждает, что на антимэрский митинг приезжали активисты из других областей. Также узнали активисты, ну, мы общаемся между собой, в ближайших городов Запорожье, Днепропетровска. Вот, и приехали, грубо говоря, нам на помощь. Анатолий Егоров сам из Донецка. Мы с ним встречаемся возле общежития ДТЭК, где базируется корпус Азова. Чем они занимаются в городе, он ответить не смог. Сейчас в городе пока ничем не занимаюсь. Не занимаюсь. Но подтверждает, что предлагал мэру финансировать федерацию регби. Помощь, если я сказал, если желает он помочь детям своим. Вот, пожалуйста. Он утверждает, что оружия у Азова нет. Это общественная организация. Общественная, да? Оружия а да. у вас нет и военной формы. У нас нет оружия. Военную форму носите, нет? Как видите. да? То есть ну, в никаких таких действий не участвуете? Да? Там охране общественная порядка, там лежать. На данный момент нет, не участвую. Хотя ночное видео накануне боксерского поединка говорит об обратном. <звук> Куда пошли? Никуда мы не пойдем. А пошли, <звук>, <с это звук>. Стреляй, я снимаю. Участники боев возле мэрии так и не пошли на мировую. Вместо этого написали друг на друга заявление в полицию. Да, все на друг друга написали. Да, да, Все, абсолютно все участники. Но ну, что у меня у, у, сейчас в настоящее время в органах прокуратуры и Добропольское отделение полиции, я не помню, по восьми, наверное, заявление. Да? Но в самом городе есть и другая версия конфликта. Более правдоподобно, потому что завязано на деньгах. Кому-то выгодно бы это, это было сделать, вот это заколотить. Ну, город тихо, мирно живет, все работают. Не на камеру местные жители признаются. Мэр и Азов борются за контроль над шламовыми отстойниками. Шлам перемешивается с углем из местных шахт и продается в три дорого. В годы Януковича на этой схеме сидели компании старшего сына, Саши Стоматолога. Но свято место пусто не бывает. И теперь за шлам идет борьба между местными князьками и добровольцами. Как пишут местные журналисты, за сутки угольного шлама добывается порядка 270-280 тонн, стоимость которых составляет до 70 тысяч гривен. В месяц как минимум 2 миллиона. Кто контролирует отстойники, тот ни в чем себе не отказывает. И на пути к этому, как известно, все методы хороши.